вообще. Давай. Держи, держи, держи. Блять, елки опять ломать. Оптика диодная, что ли, светит прям конкретно у него, да? Нормально. Там его можно. Какой можно? Там шапка моя лежит. Видел, как Настя ехала? Так же давай. Эх. Давай, я проеду тебя. Ёпти. Блять, чуть-чуть не хватило.
Оп. Фу. Это опять колесо. Колесо спустилось. Вот качается больше. Первый, конечно, нет, не рисунок первый, это не могу ехать, потому что мне на сцеплении приходится ехать постоянно. Да. Да. Все хотят есть. Давайте.
Решила под бревно заглянуть. Сиденье не работает. Костя, до удара. Газу только давай.